Открой вместе Новый Завет, послание к Римлянам, 8 глава, 28 стих. 성경을 직접 찾아보시면 제일 좋겠고요. Будет хорошо, если у себя будете открывать каждый в своей книжке. 예, Страница 105, к Римлянам, 8 глава, 28 стих. 예, 어려우신 분들은 앞에 화면을 보셔도 되겠습니다. Кто не сможет открыть, или же у кого нет Библии, можете здесь у нас на экране читать. 예, 제가 읽도록 하겠습니다. Я прочитаю. 우리가 알거니와 하나님을 사랑하는 자, 곧 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라. Притом знаю, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. 우리는 성령의 도우심을 통해서 하나님의 은혜를 깨달았습니다. Через действие Духа Святого мы с вами познали Божию благодать. 그 은혜를 통해서 영원한 생명을 얻었습니다. Через эту благодать получили жизнь вечную. 그리고 하늘의 산 소망을 갖고 사는 그리스도인들입니다. И также являемся спасенными христианами, которые живем с надеждой на вхождение вечного Царства Божьего. 뿐만 아니고 하나님에 대해서도 하나님의 마음에서도 아는 자들이라고 할 수 있습니다. Кроме этого, мы являемся теми людьми, которые познали Господа Бога. 예, 하나님의 사랑을 통해서 비록 몸은 떨어져 있지만 하나 된 교회 가운데 함께하고 있습니다. Через Божию любовь мы с вами объединились в одно единство, хоть и сейчас находимся друг от друга далеко, но мы в церкви являемся как одно целое. 예, 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라는 말씀처럼요. И как в Библии написано, ищите прежде Царствие Божие и правды Его. 예, 한 목적을 갖고 살아가는 하나님의 자녀들이라 할 수 있습니다. Можем также сказать, что мы являемся детьми Бога, которые стремимся к одной цели нашей. 예, 그리고 한 목적을 위해서 산다는 그런 뜻 가운데서는요. Что это значит? Да? Жить, стремиться к одной цели. 예, 한 목적과 한 사랑을 갖고 있기 때문에 한 마음으로 함께 할 수 있다고 얘기할 수 있겠습니다. От того, что у нас есть одна любовь, одна цель, поэтому мы с вами объединились в одно единство. 예, 우리가 하나님의 그 뜻을 잘 알고 복음을 전하고 있습니다. И зная эту волю Божию, любовь, мы с вами продолжаем благовествовать. 예, 그러기 위해서는 우리가 하나님의 말씀에 순종하는 것도 필요하고 Для этого, конечно, необходимо послушание Господу Слову Божию. 예, 각각 희생해야 되는 부분들도 있습니다. И каждый человек должен жертвовать своей жизнью. 또한 그렇게 하기 위해서 마음이 하나 되는 마음을 모으는 일들도 필요합니다. А для этого, конечно, должны быть единодушными, чтобы собраться вместе нам. 예, 마음이 다르면 힘을 모을 수도 없고 Если 협력하기도 человек 어렵습니다. будет пребывать в единстве, тогда он не сможет встать. 그렇기 때문에 한 마음을 하나님께서 허락해 주시고 협력할 것을 말씀해 주신 것입니다. Поэтому Господь разрешает нам такое единое сердце, чтобы мы могли бы сплотиться в одно единство. 그래서 오늘부터 시작을 해서 저희들을 마음을 함께해서 힘을 모으는 일들, 그 생활에 대해서 살펴보려고 합니다. Поэтому, начиная с сегодняшнего дня, мы с вами хотим рассмотреть эту тему, что значит быть в единстве, сплоченности, что это значит иметь единое сердце. 우리가 마음을 모으고 힘을 합할 수 있으면 지금보다도 훨씬 더 많은 사람들에게 복음을 전할 수 있고 하나님의 능력이 역사가 나타날 것이라 확신합니다. Если мы с вами будем еще больше единодушными и также сплотимся в одно единство, тогда, конечно, мы с вами еще больше
активнее можем благовествовать, чем сейчас, и совершаться больше действия через нас. 예, 그렇게 될 것이라 저는 믿고요. 또 우리 Я 같이 말씀을 верю, 상고하도록 하겠습니다. я верю в то, что это слово тоже исполнится, да, это дело, поэтому будем также изучать слово. 예, 오늘은 이 본문을 통해서 먼저 우리가 알고 있는 것, 그리고 하나님을 사랑하는 자들, 하나님이 부르신 자들에 대해서 먼저 살펴보겠습니다. Через сегодняшний наш основной текст, через 28 хочется, да, чтобы, как мы с вами знаем, кто они такие, любящие Бога, и кто они такие, призванные люди Бога. 예, 먼저 28절을 제가 다시 한번 읽어 올리도록 하겠습니다. 28 стих я еще раз прочитаю. 우리가 알거니와 하나님을 사랑하는 자, 곧 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует как благу. 예, 우리 각자는요, 하나님의 도우심을 통해서 하나님의 복음의 말씀을 들었습니다. Каждый из нас из-за того, что Бог помог, поэтому с вами услышали эту благую весть. 우리가 모르고 살았지만 하나님 앞에 우리는 각자 죄를 짓고 살아가는 인생들이었습니다. Хотя, конечно, мы с вами жили, не зная этого, но каждый раз, когда совершали с вами грехи, являлись грешниками пред Богом. 말씀 가운데서 하나님의 살아계신 것을 알고 믿었고요. И через Божие Слово мы с вами познали эту истину, что мы есть грешники. 그 하나님 앞에서 우리 인생이 살아가면서 지었던 죄를 심판받는 것도 알게 되었습니다. И мы с вами также познали эту истину, что если человек является грешником, тогда по Слову Божьему он должен будет предстать на суд Божий. 그 심판 때 우리 죄가 낱낱이 하나님 앞에 나타나게 되고요. И каждый грех, который мы с вами совершили в этой жизни, Господь Бог говорит, что это все проявится, все будет обнажено пред Ним. 그 형벌을 통해서 지옥에 갈 수밖에 없었던 불쌍한 영혼들이었습니다. Мы с вами были жалкими людьми, жалкими грешниками, которые из-за этих грехов наших должны были пойти в вечный ад. 그 저희를 우리 주님께서 사랑해 주셨습니다. Но именно таких нас, жалких грешников, Иисус возлюбил. 그 사랑은 십자가의 죽으심으로 우리들에게 확증해 주셨고 Эту любовь свою Иисус к нам показал через свою смерть на кресте. 하나님의 어린 양으로서 우리 죄를 담당해 주시고 모든 피를 우리 죄값을 대신해서 흘려 주셨습니다. Как Агнец Божий пришел в этот мир для того, чтобы расплатиться за все с нами грехи. 그래서 에베소서 1장 7절에 있는 말씀처럼요. И к Ефесянам 1 глава в 7 стихе. 하나님의 은혜를 말미암아서 그리스도의 피로 그 피로 죄사함 곧 구속을 우리가 받았습니다. В котором мы имеем искупление кровью Его по богатству благодати Его. 그래서 이 죄사함은 히브리서 9장 12절에 있는 말씀처럼요. Искупление, да, то, что здесь написано в Евреям 9 глава 27 стихе. 예. 염소와 송아지 피로 아니하고 오직 자기의 피로 영원한 속죄를 이루셨다는 말씀처럼 К Евреям 9 глава в 12 стихе не с кровью козлов и тельцов, но со своей кровью он совершил вечное искупление. 예, 처음 아담 사람부터 마지막 사람들까지 모든 죄를 갚아주신 겁니다. То есть он расплатился за все наши с вами грехи, начиная от Адама и до самого последнего человека. 그 말은 우리가 태어나서부터 지금까지 그리고 하나님 앞에 설 때까지 모든 죄를 예수 그리스도의 보혈로서 다 갚아주셨다는 뜻입니다. Это значит, драгоценной кровью Иисуса Христа Он искупил все наши грехи. 예, 그래서 우리가 구원을 얻었고 영원한 생명을 얻었습니다.
Поэтому мы с вами получили спасение, получили жизнь вечную. 예, 그래서 하나님께 감사하고 은혜를 보답하고자 하는 마음으로 이렇게 살고 있는데요. Поэтому с вами продолжаем жить, да, с той благодатью Господа, с таким сердцем. Теперь благодарить Господа и воздавать Ему за все это. 예, 그래서 하나님께서 우리가 구원받은 죄사함을 통해서 구원받은 자녀란 증거로요. Поэтому, чтобы нам просвидетельствовать о том, что мы стали спасенными детьми Божьими, 예, 하나님께서 이제 우리와 함께 계시고 우리를 인도해 주십니다. что Господь теперь живет в нас и руководит нами всеми. 예, 어떻게요? 이제 성령님께서 주님이 약속하신 대로 우리 안에 들어와서 선물로 성령을 주셔서 인도해 가시는 것입니다. Как Иисус заранее предсказал о том, что когда Дух Святой придет, Он будет вами руководить, и поэтому Дух Святой теперь живет в нас. 예, 그런데 이 성령이 우리 안에 계신다는 것은 많은 특징적인 일을 하고 계십니다. Что Дух Святой живет в нас, да, имеет очень многие особенные дела. 예, 그런데 우리는 모를 수가 있어요. Но нам, конечно, этого незаметно. 예, 근데 우리가 확신할 수 있는 것은요. Но то, что мы с вами можем удостовериться. 예, 화면에 나오는 사도행전 2장 38절에 있는 말씀처럼요. В книге «Деяния святых апостолов», 2 глава, 38 стих. 예, 읽어 주실까요? Петр же сказал им: «Покайтесь и да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов, и получите дар Святого Духа». 예, 여기 있는 말씀처럼 죄 사함을 받아라. 그리하면 성령을 선물로 주신다는 말씀처럼요. И как в этом стихе написано, да, получите прощение грехов, и тогда получите даром Святого Духа. 예, 우리는 잘 모르지만 하나님이 선물로 주셔서 우리 안에 계시는 겁니다. И, конечно, мы этого не знаем, но Господь даровал нам Святого Духа, даром дал. 이것은 우리가 의롭게 살아서도 아니고요. Не от того, что мы с вами жили праведной жизнью, поэтому дал Духа Святого. 율법을 잘 지켜서도 아닙니다. И не от того, что мы с вами хорошо, тщательно исполняли закон. 예, 갈라디아서 3장 2절에 있는 말씀처럼요. Галатам 3 глава во 2 стихе. 예, 너희가 성령을 받은 것은 율법의 행위로냐 듣고 믿음으로냐. Через дела ли закона вы получили Духа или через наставление в вере? 예, 하나님의 복음의 말씀을 듣고 죄 사함을 통해서 우리가 죄 사함을 얻었습니다. Мы с вами, услышав Слово Божие, да, получили прощение грехов. 이 성령님께서 우리와 함께 계신데 Дух Святой теперь живет в нас. 이 성령님께서 우리 안에서 일을 하십니다. Дух Святой, который в нас действует. 예, 어떤 일을 하시는지 계속해서 저희들이 말씀을 배우고 있습니다. И мы с вами уже изучали, проходили, продолжаем изучать о том, какие же действия Дух Святой совершает в нас. 예, 우리가 잘 알고 있듯이 하나님을 알고 믿게 하는 일도 하시고요. Как мы все хорошо знаем, дает нам понимать больше, познавать Господа и о Божьих делах. 예, 성경을 배울 때 알아듣게 하시고 깨닫게 도와주시는 일도 하십니다. Когда мы с вами читаем или же слушаем Слово, Он действует в нас, чтобы уразуметь это Слово, принять 예, смысл, понять. 그리고 하나님을 경외하면서 살 수 있도록 도와줍니다. И также Дух Святой помогает нам, чтобы мы могли бы жить, почитали Господа Бога, имели 예. страх Господень. 우리 로마서 8장 26절, 27절에 있는 것처럼 우리를 위해서 도와주시고 기도도 해주시는 일도 합니다. И как именно 8 глава, 26-27 стихах написано, что Он стенает за нас, молится и ходатайствует. 예, 그 성령님께서 어떠하신 분이냐 하면 이사야 성경에 아주 잘 나타나 있습니다. И кто же Он, Дух Святой, об этом, конечно, в книге Исаия также подробно написано.
여호와의 신 곧 지혜와 총명의 신이요 모략과 재능의 신이요 지식과 여호와를 경외하는 신이 그 위에 강림하시리니 Дух Господень, Дух премудрости и разума, Дух совета и крепости, Дух ведения и благочестия. 예, 이 말씀처럼 성령님은 지혜와 총명의 신이라고 영이라고 말씀하고 있습니다. И как в этом стихе говорится, Он является Духом премудрости и разума. 또 모략과 재능 그리고 지식의 영이라고 말씀하셨습니다. Дух совета, крепости, Дух ведения и благочестия. 예, 그래서 우리는 하나님의 마음을 알 수 있는 그리스도인들이라고 할 수 있습니다. Поэтому можем сказать, что мы есть те люди, которые знаем, да, то есть познали Духа Божьего. 욥기서 7장에 있는 말씀처럼 하나님이 우리 앞에 행하시나 우리는 눈으로 볼 수 없지요. В книге Иова в 7 главе, как говорится, Господь, если даже проходит мимо нас, перед нами мы его не видим. 그러나 하나님이 역사하는 것을 알고 믿는 사람들이죠. Но мы с вами, да, хоть и не видим, знаем то, что Господь, Он действует. 그래서 히브리서 11장 2절 말씀에 있는 것처럼요. В книге к евреям в 11 главе, во 2 стихе, 믿음은 보이지 않는 일들의 실제 모습이라고 얘기하고 있습니다. вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. 예, 우리가 지식이 많아서 지혜가 많아서 그런 것이 아니고요. Не от того, что у нас много мудрости, знаний, да, поэтому мы с вами можем познать всего этого. 예, 성령님이 우리 안에서 일을 하시고 계시고 알려주시기 때문이라고 할 수 있습니다. От того, что Дух Святой живет в нас, из-за того, что Он подсказывает, наставляет нас поэтому. 예, 그래서 고린도전서 2장 10절, 11절 말씀인데요. 찾아보시겠습니다. Первое послание Коринфянам, 2 глава, 10-11 стихи вместе откроем. 고린도전서 2장이고요. 10절, 11절 말씀을 찾아보시겠습니다. 1 Коринфянам, 2 глава, 10-11 стихи вместе откроем. 예, 찾으셨으면 또 제가 읽어 올리도록 하겠습니다. Открыли, я прочитаю. 오직 하나님의 성령으로 이것을 우리에게 보이셨으니 성령은 모든 것 곧 하나님의 깊은 것이라도 통달하시느니라. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает и глубины Божие. 사람의 사정을 사람 속에 있는 영 외에 누가 알리오? 이와 같이 하나님의 사정도 하나님의 영 외에는 아무도 알지 못하느니라. Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем, так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. 예, 성령님이 하나님의 깊은 것이라는 것을 알고 우리를 깨닫게 도와주시는 것입니다. Дух Святой, который знает даже все глубины Божии, поэтому этому нас учит и наставляет. 예, 사람의 마음도요. 속에 마음을 통해서 영을 통해서 알 수 있듯이요. Даже то, что есть в человеческом сердце, да, нужно узнать именно через Дух, который живет в нем. 예, 11절에 있는 것처럼 하나님의 사정도 하나님의 영으로 외에는 알 수가 없는 것이잖아요. Так в 11 стихе написано, так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. 예, 우리는 하나님의 마음을 알지요. 뜻도 Мы 압니다. сегодня знаем, да, волю Божию. 하나님이 어떠한 사랑을 보여주는지도 알고 있고요. С вами знаем также, какую любовь Он нам явил. 예, 믿고 또 우리도 하나님을 사랑하는 자들이라 할 수 있겠습니다. Также поверили в эту истину, и мы с вами также имеем эту любовь. 그래서 베드로후서 3장 18절에 있는 말씀처럼요. Второе послание Петра, 3 глава, 18 стих. 이 성령님의 도우심을 통해서 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 저를 아는 지식에서 자라가라고 말씀하셨습니다. Но возрастайте в благодати.
и познание Господа нашего Спасителя Иисуса Христа. Ему слава и ныне и в день вечный. 예, 이 말씀을 또 비추어서 생각할 때요. Если посмотреть этот стих, 예, 하나님의 은혜를 또 우리 구주 예수 그리스도를 아는 것도 차이가 있다라고 말할 수가 있습니다. также есть разница в том, что человек может больше познавать Господа и жить в благодати Божией. 예, 그래서 우리가 잘하기 위해서는 말씀도 듣고 기도도 하고 교제도 하고 전도도 해야 되는 것을 늘 배우고 있습니다. Поэтому мы с вами продолжаем изучать это слово, чтобы возрастать в благодати и познании. Мы должны будем больше пребывать в общении, изучать слово и также благовествовать. 예, 어떤 그리스도 안에 성령님께서는 열심히 일하는 경우가 있고요. Бывают такие случаи, да, когда в одном спасенном человеке Дух Святой настолько усердно трудится, действует. 어떤 그리스도 안에 성령님께서는 일을 하지 못하고 있을 수도 있습니다. А в другом человеке может он совсем ничего не делать. 예, 왜 그렇습니까? Почему? Как вы думаете? 예, 우리가 성령님이 일할 수 있도록 자신을 그 하나님의 성령님이 하실 수 있도록 내어드리지 못해서 그럴 수 있습니다. Потому что мы себя не можем подготовить, не можем отдать себя для того, чтобы у нас действовал сам Дух Святой. 예, 이 성령님의 도우심을 통해서 그리스도 안에서 저를 아는 지식에 자라간다는 것은요. И то, что написано, да, возрастать в благодати и познании Его. 예, 하나님의 속사정을 더 많이 안다고 얘기할 수 있습니다. Значит, познавать Бога еще больше, глубже. 하나님이 원하시는 뜻도 더 많이 알 수 있다고 얘기할 수 있습니다. Можем также сказать о том, что то, что Бог от нас желает, да, волю Божью, можем еще больше познавать. 예, 성령님이 오셔서 또 요한복음 14장 26절에 있는 말씀처럼요. И как Иисус сказал от Иоанна 14 глава 26 стихе, 우리 그리스도인들의 모든 것을 가르치신다고 되어 있습니다. что Он будет вас учить и будет вас наставлять. 예, 읽어주시면 좋겠습니다. Утешитель же Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил вам. 예, 그리고 말씀을 들은 것을 생각나게 하고 그 말씀을 통해서 또 살아갈 수 있도록 하시는 것이지요. Будет также вам напоминать, да, вот о тех всех словах, которые я вам говорил. 예, 또한 요한복음 16장 13절에 있는 말씀처럼요. Также от Иоанна 16 глава 13 стихе. 예, Даже 읽- придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. 예, 우리를 성령님께서 진리로 인도해 주십니다. Будет наставлять вас на всякую истину. 그리고 성령님도 자신의 말이 아니고 하나님께서 주시는 말씀을 우리에게 전해 주시는 것입니다. И также будет нам говорить слова не от себя, а то, что Господь будет говорить. 예. 그리고 에베소서 3장 18절에 있는 말씀인데요. Ефесянам 3 глава 18 стих. 능히 모든 성도 함께 지식에 넘치는 그리스도의 사랑을 알라고 되어 있습니다. Чтобы вы, укорененные и утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота и глубина и высота. 예, 이 말씀처럼 우리가 모든 성도와 함께함을 통해서 또한 그리스도의 사랑을 알아가는 것이 있습니다. Чтобы со всеми святыми также могли познать Божию любовь. 또 함께함을 통해서 더 그리스도의 사랑을 알고자 원합니다. Пребывая вместе, чтобы еще больше познавали обильную любовь Божию. 예, 그래서 어떻게 합니까? 서로 사랑하는 것을 말과 혀로 하는 것이 아니라 우리가 배운 대로 행함과 진실함으로 서로 실천하면서 더 알아가는 것이라 할 수 있겠습니다. И как мы с вами проходили через Слово Божие, должны будем еще больше возлюбить друг друга
не только на словах, да, а должны будем в деле искренне душой все это проявлять. 예, 혼자서 알아갈 수 있는 게 아닙니다. Человек сам в одиночестве, он не может всего этого познавать. 예, 함께 모든 성도 함께 하면서 그것을 알아가지요. И как в этом стихе написано, да, когда вы укорененные, утвержденные в любви, тогда вместе со всеми остальными святыми пребываете, тогда можете еще больше познавать. 예, 하나님의 마음을 알아가고 하나님의 사랑을 알아가는 그리스도인들에게 또 필요한 것이 있습니다. Есть также самое необходимое, нужное спасенным людям, чтобы познать еще Божие сердце, Божью волю и любовь. 우리가 처음에 구원을 받았을 땐 하나님의 사랑으로 우리가 구원을 받았구나 알 수 있습니다. Прежде мы с вами понимаем одно, да, когда получали спасение, тоже получили спасение через любовь Божию. 예, 그리고 이제 말씀을 듣고 또 기도하고 교제하고 이러는 시간들 가운데서요. И слушая Слово, пребывая в общении с Богом, 또 우리가 아는 것이 생기죠. появляется у нас еще познание. 아, 내가 하나님의 사랑을 받았구나. 감사하구나. Оказывается, я получил Божью любовь, за что я благодарен. 예. 그 다음에는요. 아, 나도 하나님을 사랑해야 되겠다. 그런 마음을 생각을 갖지 않겠습니까? Потом появляются уже такие мысли, да, я должен тоже в ответ возлюбить Господа Бога тоже. 여러분들도 성경을 읽으실 겁니다. Вы тоже все читаете Библию. 예, 저도 성경을 읽고 말씀을 들을 때마다요. Я тоже каждый раз, когда читаю Библию, слушаю Слово. 예, 하나님께서 말씀에 기록하셨을 때에 너 하나님을 사랑하는 자야. 이런 말씀들이 참 많잖아요. И там же вы можете прочитать такие слова, да, можете встретить, ты мой возлюбленный. 사랑하는 내 아들아. 이런 표현들도 많잖아요. Возлюбленный мой сын, да, такие слова тоже написаны. 예, 그런 말씀을 들으면서 마음에서 어떻습니까? Слушая или же читая такие местописания, что у вас появляется в душе? 아, 우리도 하나님을 사랑해야 되는구나. 그것을 알지 않겠습니까? Начинаем больше понимать, да, оказывается, мы тоже теперь должны будем любить Бога. 예, 우리가 처음에 읽었던 로마서 8장 28절에 있는 말씀처럼요. В самом начале, как мы прочитали, Римлянам 8 глава 28 стихе. 예, 하나님을 사랑하는 자라고 표현되어 있잖아요. И говорится, да, те люди, которые возлюбили Господа. 우리는 하나님을 사랑하는 사람들입니다. Любящие Бога, да? 예, 그래서 요한일서 4장 16절에 있는 말씀처럼요. 1 Иоанна 4 глава 16 стих. 예, 우리 같이 찾아보시겠습니다. Вместе откроем. 요한일서 4장 1 Иоанна 4 глава 16 стих. 예. (4장 16절) 말씀인데요. 4 глава 16 стих. 예, 찾으셨으면 같이 한번 읽어보겠습니다. Если открыли, вместе прочитаем. И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. 예, 하나님이 우리를 사랑하시는 사랑을 우리가 알고 믿고 있습니다. Мы познали любовь, которую имеет к нам Бог. 예, 뿐만 아닙니다. Кроме этого, 하나님이 사랑이라는 것을 또 압니다. мы с вами знаем о том, что Бог есть любовь. 예, 19절에 있는 말씀처럼요. И как в 19 стихе 우리가 написано, 사랑하면 그가 먼저 우리를 사랑하셨습니다. будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас. 예, 우리 하나님께서 먼저 사랑해 주신 그 사랑을 알고 우리가 믿고 또 하나님을 사랑하는 것이 마땅한 것입니다. Мы из-за того, что познали Божью любовь, и также знаем о том, что Он прежде возлюбил нас,
Поэтому с нашей стороны требуется, чтобы мы возлюбили теперь Бога. 예, 우리가 이렇게 어렵지만 인터넷을 통해서도 말씀을 듣는 이유가요. 하나님을 사랑하기 때문이지 않겠습니까? Хоть и сейчас трудные ситуации у нас в стране, но хоть так через интернет слушаем Слово, именно по таким причинам, потому что мы с вами любим Господа. 하나님의 사랑에 대해서는요. 어느 민족이든 누구든 어떻게 살든 어디에 살든지 상관이 없습니다. О любви Божией, да, должны будут понимать все и одинаково должны любить Господа, несмотря на свою нацию, на свою страну, где бы он ни находился в окружающей среде. 하나님의 사랑은 모든 사람을 위한 세상에 어떠한 사람이든지 다 덮을 수 있는 사랑이기 때문에 그렇죠. Почему? Потому что любовь Божия настолько велика, что может покрыть весь этот мир. 예, 우리는 하나님을 사랑하는 자들이라는 것을 하나님께서 알고 있다고 말씀하고 계십니다. И Господь также знает о том, что мы являемся теми людьми, которые стали любящими Господа. 예, 왜 그럴까요? 이유가 있습니다. 왜 그럴까요? 다 이유가 있습니다. Почему это так? Этому есть также причины. 예, 우리 로마서 5장도 한번 찾아보시겠습니다. 로마서 5장입니다. Римлянам 5 главу также вместе откроем. 예, 로마서 5장 Римлянам 5절부터 5 예, 8절까지입니다. 8 стихи. 예, 제가 또 천천히 읽어 올리도록 하겠습니다. Если открыли, я не спеша прочитаю. 소망이 부끄럽게 아니하면 우리에게 주신 성령으로 말미암아 하나님의 사랑이 우리 마음에 부은 바 됨이니 А надежда не постыжает, потому что любовь Божия излилась в сердце наше Духом Святым, данным нам. 우리가 아직 연약할 때의 계획대로 그리스도께서 경건치 않은 자를 위하여 죽으셨도다. Ибо Христос, когда еще мы были немощны, в определенное время умер за нечестивых. 7절입니다. 의인을 위하여 죽는 자가 쉽지 않고 선인을 위하여 용감히 죽는 자가 혹 있거니와 Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля может быть, кто и решится умереть. 우리가 아직 죄인 되었을 때에 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에게 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라. Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешны. 예, 5절에 있는 말씀처럼 우리가 소망을 부끄러워하지 않습니다. Как в 5 стихе говорится, надежда не постыжает. 예, 왜 그러냐 하면 성령으로 말미암아서 하나님의 사랑이 우리 마음에 부은 바가 됐기 때문에 그렇습니다. Потому что любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым. 그 사랑은 우리가 연약했을 때도 상관없이 우리에게 주셨고 И эта любовь была к нам дана, несмотря на наши немощи. 예, 8절에 있는 말씀처럼 우리가 죄인 되었을 때도 상관없이 하나님께서 사랑해 주셨습니다. Господь явил нам свою эту любовь, несмотря на то, что, как в 8 стихе написано, мы были грешниками. 예, 그래서 우리가 영혼의 구원을 받았다 그 말씀 가운데요. Поэтому мы с вами могли получить спасение души. 예, 우리가 베드로전서 1장 8절에 있는 말씀처럼요. 1 Петра 1 глава 8 стих. 너희가 예수를 보지 못하였으나 사랑하는도다. 이제도 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니 영혼의 구원을 받음이라. 그 말씀처럼요. Которого не видев, любите, и которого доселе не видя, но веруя в Него, радуйтесь радостью неизреченной и преславной. 주님의 사랑이 우리 마음에 부은 바 되고 그 사랑을 생각할 때마다 우리 예수 그리스도를 사랑하게 되는 겁니다. Из-за того, что Божья любовь излита в наши сердца, поэтому в результате мы с вами можем любить Господа. 예, 그래서 우리는 하나님을 사랑하는 자들이에요. 그것을 Поэтому с 우리는 вами 확실히 являемся 마음에서 людьми, 되새기는 것이 которые 필요합니다. любят Господа, и об этом нужно всегда размышлять в сердце своем. 예,
여러분들도 잘 알다시피요. Как вы все хорошо знаете, 예, 자녀들을 위해서 부모님들은 많은 것을 희생하고 많은 것을 준비하고 도와줍니다. ради своих детей родители всегда многое что готовят и стараются дать им все. 왜 그렇습니까? Почему? 사랑하기 때문에 그렇게 하는 것이죠. Потому что они любят своих детей. 예, 저도 부모님께 그 사랑을 받고 자랐습니다. Я тоже жил, получая от своих родителей эту любовь. 예, 어렸을 때는 잘 몰랐어요. В детстве, когда был маленьким, еще не понимал этого. 근데 구원을 받고 또 자녀들이 있고 보니까 부모님의 사랑이 무엇인지를 알게 됐습니다. Когда я получил спасение, когда у меня у себя появились дети, начал понимать действительно, какова же родительская любовь. 예, 그러니까 그다음부터는 어때요? 부모님을 더 사랑하게 되는 거예요. И после этого начинаешь любить родителей еще больше. 예, 그래서 지금까지요. 부모님이 구원받게 기도하고 말씀을 듣고 천국의 소망을 가질 수 있도록 기도하고 전도하고요. Поэтому по сегодняшний день всегда молюсь за своих родителей, чтобы они также были в раю вместе. 뿐만 아니고 육신적인 것, 또 여러 가지 일들을 사랑으로 실천하게 되는 것입니다. И кроме этого, конечно, все другие дела, да, хочешь явить им, проявлять через любовь. 세상 사람들은 하나님의 사랑이 어떤 사랑인지 잘 모릅니다. Также люди этого мира, они не знают, насколько велика Божья любовь. 예, 그래서 이런 말씀인들이 나오면 거부를 합니다. Поэтому, если читают, появляются такие стихи, они аж пугаются, да. 예, 마가복음 12장 30절 말씀을 제가 찾아놨는데요. От Марка 12 глава, 30 стих, я здесь открыл на экране. 내 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여 주 너희 하나님을 사랑하라 하신 것이요. И возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всей душою твоей, и всем разумением твоим, и всей крепостью твоей. 이런 말을 들으면 이해를 못하는 것입니다. Когда слушают такое слово, читают, они не поймут, 예, 우리는 어떻습니까? а мы с вами как к этому относимся. 예, 이렇게 해야 되겠다. 그런 마음들이 있잖아요. 그런 것을 알잖아요. Есть у нас такое желание, да, действительно любить Господа всем сердцем, всей душою. Потому 왜 что мы 그렇습니까? знаем этого. 왜 그렇게 됩니까? Почему так появляется? 하나님의 사랑을 받았기 때문에 그런 거예요. Потому что любовь Божия излита в наши сердца. Мы получили эту любовь. 예. 베드로전서 1장 18절 19절에 있는 말씀처럼요. 1 Петра, 1 глава, 18-19 стихи. 하나님의 사랑이요. 은이나 금 같은 이 세상에 어떠한 없어질 것으로 된 것이 아닙니다. Любовь Божию невозможно сравнить ни с золотом, ни с серебром, да? Или же с чем-то другим, который может исчезнуть из этого мира. 예. 19절에 있는 말씀처럼 정말 보배로운 예수 그리스도의 보혈로서 그 사랑을 확증해 주셨기 때문에 그렇습니다. Потому что свою любовь Он нам доказал, как в 19 стихе написано, драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого агнца. 예. 예수님께서요. 하나님의 일을 시작하고선 12제자를 불렀습니다. Иисус Христос, когда начал на землю свою жизнь, совершал дело Божие, Он призвал 12 своих учеников. 그리고 약 3년 반 동안 예수님께서 그 제자들과 함께 먹고 마시고 주무시고 또 하나님의 일을 행하셨습니다. И целых 3,5 года Иисус находился вместе со своими учениками, вместе они ели, вместе их учил этому Божьим делам и также благовествовали. 제자들은 주님과 함께 다니면서 예수님께서 죽은 자를 살리는 일도 봤어요. И ученики, находясь вместе с Иисусом, они видели, что Он даже мертвых воскрешал. 예, 자,
말이 안 되는 사람들의 입이 열려서 말이 되고 보이지 못하는 자들이 보게 되는 일도 같이 보았고 함께 했었습니다. Немые начали говорить, слепые начали прозревать. Да? И эти все чудеса, которые он совершил, ученики все это видели. 예, 그 12 제자 중에서요. 특별히 주님과 함께 했던 베드로를 생각해 보겠습니다. И давайте вместе с вами подумаем про апостола Петра, который также был в списке 12 учеников его. 예, 주님이 어디든지 가든지 베드로는 항상 같이 가겠다고 얘기를 했습니다. Петр также говорил такие слова, да, куда бы ты ни пойдешь, я пойду за тобой. 그리고 예수님께서 이제 제사장들과 종교가들에게 붙잡혀서 형벌을 받으기 전에 붙잡혀 가셨지요. И тогда римские и также иудейские все верующие люди взяли Иисуса. 예. 근데 어땠습니까? 계집종이 나와서 너도 그 한패다라고 얘기했을 때 부인했습니다. И когда Петру говорили, да ты тоже человек Христов, тогда он начал оправдывать себя. 예. 주님이 말씀하셨던 것처럼 닭이 울기 전에 3번이나 부인을 했잖아요. И как Иисус до этого сказал, да до того, как трижды пропоет петух, ты отречешься от меня. Так и случилось. 주님께 직접 말씀을 배웠고 베드로는 직접 주님께 말씀을 배웠습니다. Он был тем Петром, который также действительно напрямую слушал слово от Иисуса. 예, 예수님께서 하시는 일들을 직접 보았어요. И также тот человек, который видел своими глазами все дела, которые совершил он. 예, 그런데 왜 이렇게 부인했어요? Но как вы думаете, почему же он отрекся от Иисуса? 예, 왜 그렇습니까? Какая причина может быть? 예. 그 주님의 사랑, 주님이 어떻게 사랑하는지를 아직 몰랐던 것이라고 얘기할 수 있습니다. Потому что он в совершенстве еще не понимал Божью любовь и какова эта любовь. 예, 그런데 예수님께서 십자가에 죽으시고 또 사흘 만에 부활하셨습니다. Но Иисус не только умер, но на третий день он воскрес. 아, 왜 주님께서 저렇게 죽으셨을까? Почему же Иисус так умирает? 아, 주님이 부활하신 그 모습을 보고서 이 베드로는 주님의 참 사랑을 알게 된 것이라고 할 수 있습니다. Также воскресение Иисуса Христа, он мог познать истинную, настоящую любовь Христова. 예, 그래서 예수님께서 부활하시고요. 제자들 가운데서 너에게 평강이 있을지어다 말씀하셨지요. После своего воскресения, когда он предстал перед своими учениками, говорит: мир вам. 예, 그런데 요한복음 21장 15절로 17절 말씀에 보면은요. От Иоанна 21 глава с 15 по 17 стихи. 예, 주님께서 베드로에게 물어보십니다. Иисус спрашивает у Петра: 요한의 아들 시몬아, 내가 이 사람들보다 나를 더 사랑하느냐? Симон Ионин, любишь ли ты меня больше, нежели они? 예, 베드로가 뭐라 그랬습니까? Что же отвечает Петр? 주여, 그러하이다. 내가 주를 사랑하는지 주께서 아시나이다. Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя. 또 주님이 물어보셨습니다. Иисус опять спрашивает у него: 요한의 아들 시몬아, 내가 나를 사랑하느냐? Симон Ионин, любишь ли ты меня? 네, 주님, 내가 주님을 사랑합니다. Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя. 주님이 3번째 또 같은 질문을 하셨습니다. Такой же вопрос в третий раз Иисус задает ему. 예, 베드로가 생각하고 대답을 했습니다. Петр, он задумался и сказал: 예, 내가 주를 사랑합니다. 고백을 Господи, 했습니다. ты все знаешь, да, что я люблю тебя. 예, 그 사랑을 알고 난부터는 주님을 사랑하는 자로서 주님이 원하시는 삶을 살았습니다. С
этого момента, когда Петр по-настоящему познал Божию любовь, он начал жить как достойный человек, познавший Божию любовь. 주님을 사랑하는 마음으로 주님이 부탁한 그 일을 위해서 목숨까지 바쳐가면서 순종하고 살았습니다. И начал жить такой жизнью послушания, да, о которой также просил Иисус Христос. 우리 말씀을 듣고 계신 여러분들한테 주님이 똑같이 질문한다면 여러분들은 어떻게 대답하시겠습니까? Всем нашим слушателям, братьям и сестрам, если Господь такой же вопрос, если Он задаст, да, как вы ответили бы Ему? 여러분들 주님을 사랑하십니까? Если Он спросит, любите ли вы Иисуса? 네, 제가 주님을 사랑하는지 주께서 아십니다. Да, Господь, Ты знаешь, что я люблю Тебя. 예, 주님을 사랑합니다. 고백할 수 Да, 있어야 되겠지요. люблю Господа. Мы должны будем так, да, вот, отвечать так. 예, 어렵지만 어려움 속에서도 주님을 사랑하면서 이 어려움을 극복하고 주님의 뜻에 순종하고 살기를 원하시는 겁니다. Потому что Он также, Бог, желает, чтобы, несмотря на все эти трудности, мы любили Его и также жили в послушании. 예, 우리가 이렇게 함께 못 모이니까요. 너무 이렇게 어렵습니다. От того, что мы вместе не можем собираться, поэтому очень сложно сейчас. 예, 보고도 싶고요. Я по всем вам скучаю. 예, 같이 인사도 하고 같이 안부도 묻고 싶습니다. Хочется с вами пообщаться, поговорить, 예. узнать о ваших всех делах. 예, 빨리 나가서 일도 좀 하고 더 힘있게 복음도 전하고 싶습니다. Хочется еще выйти куда-то, да, и также усерднее работать, трудиться, благовествовать. 예, 여러분들도 그러지 않습니까? У вас тоже есть такое желание, да? 예, 우리가 주님을 사랑하는 것뿐만이 아니고 주님의 그 사랑을 받은 형제자매님들도 사랑하기 때문에 그렇겠지요. Почему? Потому что не только мы любим Иисуса, но и также да, хотим все это проявить в делах наших. 근데 우리 한번 생각해 보겠습니다. Давайте еще об этом подумаем. 이런 어려움 가운데서도 어떤 사람은 주님을 더 사랑할 수 있습니다. Вот именно в таких трудных ситуациях, да, один человек может еще больше возлюбить Иисуса. 예, 그래서 더 말씀 듣기를, 말씀 읽기를 기도하고 교제하기를 힘쓸 수 있어요. И будет он также стараться больше читать Слово, больше слушать Слово и также больше размышлять это Слово. 예, 그런데 어떤 사람은 또 이렇게 할 수 있습니다. А бывают еще другие такие люди. 예, 어려운다는 핑계를 대고요. 하나님과 더 멀어지고 하나님 사랑하기를 조금씩 줄여갈 수가 있습니다. Он будет также находить такие причины, что ему сейчас невозможно любить Иисуса, невозможно читать Слово, пребывать в общении, поэтому он понемножку будет отходить от Бога и таким образом будет терять любовь к Нему. 예, 이게 무슨 말이냐 하면은요. 하나님과 더 멀어져 하나님과 사랑하는 것을 더 멀리 할 수 있다는 것입니다. В результате этот человек будет отдаляться от Господа, от Божьей любви. 예, 그러면 안 되겠지요. Конечно, такое не должно быть допустимо. 예, 마찬가지 우리가 그렇게 하면 안 되는 것을 우리 자신을 또 살펴보는 것이 필요하지요. А для этого, конечно, мы должны будем сами себя да, вот, исследовать, испытать. 이런 어려움 때일수록 더 в такой ситуации сейчас. 예, 이런 어려움 때일수록 더 주님을 사랑해야 되는 거예요. Вот именно в таких трудных обстоятельствах сейчас мы должны будем еще больше любить Его. 예, 요한일서 2장 15절 16절에 있는 말씀을 보면은요. 1 Иоанна 2 глава 15-16 стихи. 이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑지 말라. 누구든지 사랑을 사랑하며 세상을 사랑하면 아버지의 사랑이 그 속에 있지 아니하니. Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, то нет любви отчей. 예, 이런 어려울 때 세상을 사랑해서 가면 안 되는 겁니다. В таких трудных ситуациях, да, мы не должны любить мир больше.
이럴 때일수록 더 하나님과 가까이 하나님을 사랑하는 그런 그리스도인들이 돼야 되겠지요. Чем труднее ситуация, чем трудно приходится, тем больше мы должны стараться любить Господа прежде. 야고보서 4장 4절 말씀에는요. Якова 4 глава 4 стих. 예, 가늠하는 여자들이여 세상과 돛대는 것이 하나님과 원수됨을 알지 못하느뇨. Прелюбодеи и прелюбодейцы, не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против Бога? 그런즉 누구든지 세상과 돛대고자 하는 자는 스스로 하나님과 원수가 하는 것이라 되어 있습니다. Итак, кто хочет быть другом миру, тот становится врагом Богу. 예, 스스로 세상과 돛대고자 하는 것은 하나님과 원수가 된다고 말씀하셨습니다. Тот, который сам старается быть другом этому миру, тот становится, наоборот, врагом Богу. 예, 이럴 때일수록 더 세상을 멀리하고 하나님과 가까이 해서 하나님을 사랑하는 자들이 돼야 됩니다. Поэтому в трудных ситуациях сейчас, именно в этот момент, мы должны будем отдаляться от этого мира, наоборот, приблизиться к Богу. 예, 우리가 하나님의 사랑을 입은 자라고 하면서 하나님의 원수로서 살면 안 되겠지요. Почему? Потому что если мы с вами называем себя, да, что мы любящие люди Бога, и таким образом станем врагами Богу, может 예. ли быть такое? 또 하나님을 사랑하는 자들에게는요, 하나님을 사랑하는 증거가 나타나게끔 되어 있어요. Любящие Бога, да, у них также есть свидетельство этого. 예, 요한일서 3장 16절 말씀을 보면은요, 1 Иоанна 3 глава 16 стих. 그가 우리를 위하여 목숨을 버리셨으니 우리가 이로써 사랑을 알고 우리도 형제들을 위하여 목숨을 버리는 것이 마땅하니라. Любовь познали мы в том, что Он положил за нас душу свою, и мы должны полагать души свои за братьев. 예, 주님이 우리를 위해서 목숨을 버리고 우리를 사랑해 주신 사랑을 우리가 알고 믿습니다. Мы познали Божию любовь, что Он положил за нас душу свою. 그 주님의 보혈로서 구원을 받은 형제자매님들을 마땅히 사랑하는 것이 필요한 거예요. Теперь такой же любовью мы должны будем возлюбить братьев и сестер, которые также познали эту любовь. 그 형제들을 위해서 목숨을 버리는 것이 마땅하다. 그 말은 그와 같이 사랑하는 것이 마땅하다는 뜻입니다. Должны полагать души свои за братьев, это значит, что мы должны будем их также любить. 예, 그래서 하나님의 사랑을 받은 자답게 형제자매님들을 사랑하는 것이 하나님을 사랑하는 증거입니다. Потому что любить братьев и сестер, это есть любить самого Бога, свидетельство этого. 예, 요한 1서 5장 1절로 4절 말씀을 보면 더욱 확실히 알 수 있습니다. Еще больше можете понять 1 Иоанна 5 глава с 1 по 4 стих, если прочитаете. 예수께서 그리스도이심을 믿는 자마다 하나님께로 난 자라고 되어 있고요. Всякий верующий, что Иисус Христос от Бога рожден, и всякий любящий родившего любит и рожденного от Него. 또한 내신 이를 사랑하는 자마다 그에게서 난 자를 사랑하느니라 그렇게 되어 있잖아요. Любящий родившего любит и рожденного от Него написано. 예, 그러니까 거듭난 그리스도인은 거듭난 그리스도를 사랑한다고 되어 있는 것입니다. Поэтому тот человек, который родился свыше, он может возлюбить другого, который родился свыше. 그래서 구원받은 그리스도인들이 서로 사랑하는 것이 정말 이게 중요한 것입니다. Поэтому очень важно, когда спасенные люди должны любить друг друга. 예, 요한복음 13장 34절 35절 말씀 찾아보시겠습니다. У себя в Библии откроем Евангелие от Иоанна, 13 глава, 34-35 стих. 예, 제가 읽도록 하겠습니다. 34-35 стихи я прочитаю. 예, 34절부터 35절 한 번에 다 읽겠습니다. 34-35 два стиха. 새 계명을 너희에게 주노니 서로 사랑하라. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. 너희가 서로 사랑하면 이로써 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 알리라.
Заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас, так и вы так и вы да любите друг друга, потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. 예, 주님이 새 계명을 주셨습니다. 구원받은 그리스도인들 서로 사랑하라고 주셨습니다. Бог дал новую заповедь, чтобы спасенные люди любили друг друга. 예, 그래서 우리가 서로 사랑하면 우리가 하나님의 자녀고 하나님의 제자인 것이 나타나는 것이에요. Если мы с вами будем любить друг друга, тогда мы можем просвидетельствовать о том, что мы есть дети Божьи и также ученики Его. 예, 그 말은 우리가 하나님을 사랑하는 자들이라는 것 증거를 얻는다는 뜻입니다. Это свидетельство тому, что мы есть дети Божьи, получили эту любовь. 예, 또 한 가지 찾아보시겠습니다. Еще одно место откроем. 예, 요한일서 3장 18절 19절입니다. 1 Иоанна 3 глава, 18-19 стих. 같이 찾아보시겠습니다. Здесь откроем 1 Иоанна 3 глава, 18-19 стих. 제가 읽겠습니다. Мы прочитаем. 예. 자녀들아, 우리가 말과 혀로만 사랑하지 말고 오직 행함과 진실함으로 하자. Дети мои, станем любить не словом или языком, но делом истинным. 이로써 우리가 진리에 속한 줄을 알고 또 우리 마음을 주 앞에 굳세게 하리로다. И вот почему узнаем, что мы от истины и успокаиваем пред Ним сердца наши. 예. 구원받은 그리스도인들에게 요한 1, 2, 3서 말씀을 주셨어요. Спасенным христианам было написано это послание 1, 2, 3 Иоанна. 예. 특별히 하나님과 교제하기 위해서 구원받은 성도들과 사귐을 위해서 이 말씀을 주셨습니다. И особенно это послание дано для того, чтобы пребывать в общении с Богом и со спасенными людьми. 예. 우리가 사랑한다는 것은요. 말과 혀로만 사랑 이렇게 해서 되는 것이 아닙니다. Не просто должны будем любить словом или языком только, 예. 행함과 진실함으로 하여야 되는 것입니다. но делом истинное должны совершать. 예. 행함이라는 것은 말하는 것, 행동하는 것, 또 삶의 여러 부분에 해당이 되는 부분이고요. Делом это означает все наши действия, которые мы совершаем или же разговариваем, да? 예. 그리고 진실함으로 하자는 것은 진리의 말씀대로 진리에 따라서 행하는 것을 얘기할 수 있습니다. Любить истинное это значит любить именно словом, да, как написано истинное. 예, 우리도 그렇게 해야 돼요. Мы с вами должны будем так же жить. 우리가 서로 사랑을 하면 증거가 하나님의 제자인 증거가 나타나면요. Если будет проявляться свидетельство того, что мы есть ученики Христа, 예, 복음이 힘있게 전해질 수가 있습니다. тогда еще больше, да, вот силами будет проповедоваться Евангелие. 하나님의 축복, 하나님의 복을 더 많이 받을 수가 있어요. Потому что мы с вами еще больше через это получим Божие благословение. 이 말씀처럼 하나님 앞에 정말 굳게 서서 신앙생활 할 수 있습니다. И как до этого было написано, что мы можем быть укрепленными, утвержденными для того, чтобы вести жизнь веры. 왜냐하면요, 우리 자신의 진리의 선지를 확신할 수 있고, Почему? Потому что человек прежде может удостовериться в том, что он стоит на пути истины. 예, 우리 교회가 진리 가운데 속해 있는지를 확신하기 때문에 그렇습니다. И еще может утвердиться в том, что наша церковь находится в истине. 예, 그래서 우리가 정말 말과 혀로만 아니고요, 행함과 진실함으로 서로 사랑하는 것을 해야 되겠습니다. Поэтому обязательно мы должны будем проявлять эту любовь друг к другу, чтобы любили не только словом или языком, но делом истиной. 예, 이따가 또 화면을 다 켜고선 카메라를 켜고서 인사하실 텐데요. И чуть погодя мы с вами будем все приветствовать друг друга. 예,
보면은 다 나하고 똑같은 사람들은 없어요. И, конечно, если посмотрите друг на друга, нет такого человека, который прям в точности был бы похожим на вас. 예. 나랑 같은 환경에서 사는 사람들 많지 않습니다. Очень мало тех людей, которые действительно живут такой же жизнью, как я. 예, 피부 색깔도 생긴 모양도 우리가 다 다르듯이 속도 다 달라요. Цвет лица у нас разный, да, тип кожи, и по внешности человек отличается. Как мы с вами отличаемся, то же самое и у нас в душе. 예. 자기 마음을 표현하는 것도 다르고요. Как человек может выразить, да, то, что у него есть на душе. Этим будет отличаться. 예, 생각하는 것도 다 다릅니다. Мыслями своими будет отличаться. 그것을 다 살펴보고선 사랑하는 것이 아니에요. Мы не должны будем, да, после того, как делаем какой-то анализ, проведем, делаем выводы, а потом только любить этих братьев и 예. сестер. 그래서 나보다 다른 사람을 더 좋게 생각해야 되는 것이 필요한 겁니다. Нужно, чтобы мы могли бы дорожить другими людьми, должны будем их повышать, чем себя. 우리가 행함과 진실함으로 사랑하기 위해서는요, 자신을 좀 낮춰야 돼요. Человек для того, чтобы он делом истинно возлюбил этого человека, должен для начала принизить себя. 그리고 다른 분들을 높여줘야 돼요. Других нужно возвышать. 예. 그래서 누가 뭐 어떤 말을 하든 간에요. 그것을요, 내 마음에 있는 대로 막 대답하고 말하고 그러면 안 돼요. Если даже кто-то вам скажет да, какие-то слова, вы не должны в ответ все выговаривать, да, как у вас или как вы подумали об этом. 특히 구원받은 지 오래됐다고 생각하시고 교회를 많이 나왔다고 생각하시는 분들은요, 더더욱더 자기를 더 낮추셔야 돼요. Особенно это касается тех братьев и сестер, которые уже давно получили спасение, живут жизнью веры, или же те, которые долгое время ходят в церковь, вы еще должны быть поосторожнее, чтобы немножко себя опустить. 예, 구원받은 지 얼마 안 되신 분들은요, 아, 그럴 수 있겠다 그런 생각을 갖지만은요, Недавно спасенные люди, да, вот, которые только получили спасение, только начинают понимать, они могут помыслить, а оказывается это так. 신앙생활 오래 했다는 분들은요, 그 이해가 잘 안 됩니다. 상처가 돼요. А те братья и сестры, которые живут давно жизнью веры, этого им не понять, да, поэтому они наоборот могут получить душевную рану. 여러분들도 그냥 생각해 보십시오. Вы тоже подумайте так просто. 예, 교회에 와서 주님께 배운 것이 무엇입니까? Приходя в церковь от Господа, к чему вы можете научиться? 이 제자들이 주님께 따라다니면서 많은 말씀을 배우면서도요. Ученики Иисуса, да, когда они многому научились от Иисуса. 예, 길을 가다가 누가 크느냐는 그런 얘기를 하면서 서로 다퉜잖아요. По дороге тоже у них появился такой спор, да, они начали спорить, кто выше, кто больше, кто меньше. 예, 주님이 뭐라고 그랬습니까? Что же Иисус сказал? 주님이 책망하셨잖아요. Начал их обличать за это. порицать. 예. 그래서 주님이 말씀하셨잖아요. 마태복음 11장 28절로 30절 말씀에 보면은요. И поэтому от Матфея в 11 главе с 28 стиха Иисус сказал: 예. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 와라. Придите ко мне все труждающиеся и обремененные. 내게 나와 배우라. 나는 마음이 온유하고 겸손하니 내게 배우라고 하셨어요. Придите ко мне и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем. 예. 주님의 명예를 메고 배우라고 하셨어요. Возьмите иго мое на себя, бремя мое легко. 예. 주님이 겸손했듯이 우리도 겸손한 마음을 가지고 형제자매님들을 대하고 교회 안에서 생활하는 것이 반드시 필요한 겁니다. И как Иисус показал, что действительно Он кроток и смирен сердцем, также мы должны будем к этому научиться
должны будем делать это по отношению к нашим братьям и сестрам. 예, 우리 교회가요, 자랑이라면 자랑이고, 또 그렇지 않다면 그렇지 않을 수 있는데요. Если сказать, может это стать хвастовством для церкви или же нет. 예, 우리 연세 드신 분들이 많아요. В церкви у нас много пожилых людей преклонного 예, возраста. 다른 교회보다도 연세들이 드신 분들이 많고 어머님들이 많습니다. По сравнению с другими церквями, да, у нас больше пожилых людей, наших матерей больше. 예, 그렇다 보니까요. 말씀하실 때도 그냥 서스럼 없이 말할 수도 있어요. Поэтому человек незаметно, да, что-то может сказать. 예, 그게 좋은 게 아니죠. Но от этого ничего хорошего не может быть. 예, 물론 그렇지 않은 분들이 많습니다. Конечно, есть люди, 그런 분들 которые 볼 때마다 존경스럽습니다. ведут себя хорошо, скромно, да, и это очень радует, и я очень с уважительностью к этому отношусь. 예, 그런 이제 나이 많으신 분에서 밑에서 저 배우고 듣고 이렇게 했을 때도요, 젊은 사람들이 잘해야 되는 거거든요. Это молодые люди должны быть осторожны, должны быть хорошо себя вести, когда находятся перед взрослыми людьми, перед старшим поколением и учатся от них чему-то. 예, 자신을 낮추고 말을 조심하고 더 말보다도 행함을 더 좋게 보이고 하는 것들이 반드시 Человек 필요하겠습니다. должен показывать, да, не только словом, языком, а должен в деле все это проявлять, действиями показывать должен. 예, 그렇게 해서 우리 교회 안에는요, 서로 허물을 덮어주고 서로 사랑하고 그리스도의 사랑이 정말 그리스도의 그 사랑이 많은 사람들에게 향기 내서 칭찬을 얻을 수 있도록 하는 것이 하나님을 사랑하는 자들의 모습이라고 생각이 됩니다. Поэтому можем сказать, что образом спасенных людей, да, является то, что прикрывать поступки друг друга, прикрывать любовью, пребывая в церкви, и в этом должны быть обязательно возрастать. 우리가 아는 것처럼, 우리가 믿고 있는 것처럼 То, что мы с вами познали, и во что мы с вами верим, 이것이 하나님을 사랑하는 자들입니다. это и есть любящие Господа. 예, 더더욱 어려울 때일수록요, 더더욱더 하나님을 사랑하고 또 형제자매님도 사랑하고 우리가 힘있게 사는 그리스도인들이 되었으면 좋겠습니다. Будет хорошо, если мы с вами, несмотря на все эти трудности, будем еще больше любить друг друга и поддерживать друг друга. 예, 그래서 하나님께 영광을 돌리고 하나님 앞에 섰을 때 많은 칭찬을 얻었으면 좋겠어요. Воздать Господу славу и сами, когда предстанем пред Богом, чтобы обязательно каждый получил достойную свою похвалу от Бога. 예, 기도하고 또 오늘 마치도록 하겠습니다. Давайте вместе помолимся и сегодня мы это совершим.